В русском языке 8 местоимений. Я, ты, он, она, оно, мы, вы, они. А в славянском языке знаете сколько? 18. Если учесть еще варианты нормы, то их вообще 21. Кто все эти таинственные незнакомцы? Сейчас расскажу. Итак, начнем с местоимений, которые такие же, как в русском. Это яз, я, ты, он, она, она, оно, оно. Здесь все так же, как в русском. Следующая группа местоимений – местоимений с особенностями. Это относится прежде всего ко множественному и двойственному числу. Так, множественное число. Дело в том, что в славянском языке действует такая логика. Если среди тех, о ком мы говорим, хотя бы один объект мужского рода, для этого используется одно местоимение. А если все те, о ком мы говорим, женского рода или среднего, для этого используется другое местоимение. И что у нас получается? Местоимение ми, ме, то есть мы. Ми используется, если хотя бы один из нас мужского пола, и ме, если все мы женского пола. Ви, ве, то есть вы. Ви используется, когда хотя бы один из вас мужского пола, и ве, когда все вы женского пола. И они, оне. Они, если хотя бы один мужского рода или пола, и оне, когда все женского или среднего рода. И еще двойственное число. Двойственное число используется, когда мы говорим о двух объектах. Если нас двое, если вас двое, если их двое, или если два каких-то предмета. Парадоксально, но двойственное число не используется для тех объектов, которых всегда два, для которых быть в паре – это нормальное состояние. Например, две руки, да? В нормальных условиях их всегда две. Две ноги, два уха, два глаза, родители, их тоже двое. Для всех этих слов не используется двойственное число. А для всего остального, если их два, двое, то используется. Итак, ми два, нас двое, мы вдвоем. Если среди нас хотя бы один мужчина, то ми два. Если все женщины или девушки, тогда ми две или ме две. Здесь оба варианта нормально могут использоваться, это абсолютно равноправные варианты. Какой вам больше нравится, такой и выбирайте. Вы вдвоем звучит как ви два, и среди вас один мужского пола, и ви две или ве две. Это значит, что вы все женского пола. И они две или они две, то есть они все женского или среднего рода. И давайте с вами потренируемся на примерах определять, какое местоимение нужно подходящее выбрать. Яз ин Светлана. И у нас здесь варианты ми два, ме две, ми и ме. Какое местоимение мы выберем? Яз ин Светлана, нас двое. Это уже говорит о том, что местоимение будет в двойственном числе. Дальше нам нужно определиться, нас две женского пола или среди нас один мужского пола. Вот если я говорю о себе, яз ин Светлана, то я выберу местоимение медве или мидве. А если бы я была мужчиной, или если бы тот яз был мужчиной, то он бы выбрал местоимение мидва. Яз ин Славко. Славко – это мужское имя. Нас двое. Это значит, что мы выберем местоимение в двойственном числе мужского рода. Мидва. Ти ин Светлана. Это значит, что вы вдвоем. Если тот, кто скрывается под местоимением ти,
женского пола, то это будет видве или ведве. А если он мужского пола, тогда видва. Светлана, Славко и Людмила. Здесь их трое, больше двух, это значит местоимение будет множественного числа. И так как есть там Славко, мужчина, то это будет местоимение мужского рода. Они. Светлана, Людмила и Славица. 3 девушки или женщины. Их больше двух, это значит, что местоимение будет множественного числа и женского рода, то есть оне. Светлана и Славко. Их двое, это они вдвоем. Среди них есть один мужчина. Это значит, что местоимение будет в двойственном числе мужского рода. Она 2. Светлана и Людмила. 2 девушки, это значит местоимение будет в двойственном числе женского рода. Они 2 или оне 2. Надеюсь, после просмотра этого видео у вас не возникнет проблем со славянскими местоимениями. Хотя сложно представить, чтобы их не возникло при таком количестве. Но, знаете, к славянским местоимениям надо привыкнуть, и это приходит с опытом. Чем чаще их вы используете в своей речи, тем быстрее они у вас в памяти отложатся, и тем быстрее вы к ним привыкнете, и они станут для вас родными. Поэтому как можно чаще тренируйтесь, пробуйте использовать эти местоимения в своей жизни, и все у вас с ними получится. А с вами был канал Словенское дело. Увидимся с вами в следующих выпусках.